Зритель мой, здравствуй! Сегодня у нашего теплого камина мы поговорим о жизни, конечно, о святом искусстве, с главным режиссером театра Тихоокеанского флота Романом Колотухиным. Здравствуйте, Роман. Здравствуйте. Вы человек публичный, волнуетесь? Вот интервью, камеры. Да нет, вы знаете, волнуюсь, когда не знаю, что делать. А когда, есть что сказать, да, по-моему, нет, не волнуюсь. Не волнуетесь, абсолютно. Нет. Вы себя рано помните в детстве? Да, вы знаете, вот свое детство я очень хорошо помню. Что помнится из самого раннего, яркого? Из самого раннего помню знакомство с театром, знакомство с кино. Такие яркие для меня события, наверное, в моей жизни. Это я запомнил. С театром, наверное, я познакомился в садике. Я помню, как мама готовила меня к утреннику детскому. Я должен был играть какого-то там, по-моему, медвежонка. Мама очень хорошо шила, она шила мне рубашку с такими, как это называется, жабо, там кружевная, вот все такое было, шортики черные, шапочка с ушками медвежонка. И буквально перед выходом, утренник должен был, там в обед был, какой-то праздник был, я помню. Вот, я готовился, у меня там песенка какая-то была. И вот я не знаю, каким образом это получилось, но получилось. Я вылил на себя зеленку, бутылек с зеленкой. Это белая рубашка, эти белые гольфы, эти шорты, лицо, руки. Мир рухнул. В общем, для меня нет, для мамы. Я помню, что она плакала, она меня раздевала, потому что, что делать? На тот момент моя мама больше переживала за все то, что произошло. А медвежонок нет? Медвежонок не понимал. Я как тот Карлсон. Что тут, да, дело житейское. Это вот в театре, для меня театр он так запомнился. Я запомнил еще тапочек на своей которым попе. Прилетело. Да, все-таки прилетело. Потом мама плакала, она меня жалела. И себя жалела. И опять этим тапочком. И, в общем, вот как-то так. Вот это было яркое впечатление. Это мне года 4, А наверное, вы какой было. вообще были в детстве? Такой спокойный, книжный или хулиганистый, или тихий? Какой? Мама говорила мне так: тебя земля не носит. Я помню, что я был разный. Колотухин Роман Вячеславович, главный режиссер драматического театра ТОВ. Родился в 1975 году во Владивостоке. Окончил Дальневосточный государственный институт искусств по специальности артист драматического театра и кино. Уже на 3-м курсе обучения принят в труппу драматического театра Тихоокеанского флота на должность актера. С 2005 года, будучи артистом, начал осуществлять постановки и инсценировки спектаклей. В 2011-2015 годах работал ведущим мастером сцены Омского государственного драматического театра «Пятый театр». С октября 2017 года главный режиссер драматического театра ТОВ Минобороны России. Поставленный им спектакль «Ночь Гельвера» занял 2-е место на международном фестивале «Золотой Витязь». А спектакль «Любовь людей» награжден дипломом 5-го открытого фестиваля драмтеатров Министерства обороны России «Звездная маска» в номинации «Лучшая режиссерская работа». Наверное, артистом надо родиться или на него можно выучиться? Артистом можно родиться, но если не учиться, это очень редко бывает, когда дар от природы, да, и не надо учиться. Говорят, что тебя учить, да, это испортить. Наверное, такое бывает. Я точно знаю, я уверен, что если бы в моей жизни не было педагога, который объяснил мне, в чем суть этой профессии, то есть то, что мне нравилось делать, да, мне нужно было направить в нужное русло. Отшлифовать. Отшлифовать, да. То есть, нет, по сути, просто объяснить. Книгу эту для меня нужно было открыть. Буквы вижу, а читать не могу. Могу похвастаться просто. Да, хвастайтесь. У меня двоюродный дед, известный кино- и театральный актер. Это Готлиб Михайлович Раненсон. Это актер театра на Таганке, один из любимейших актеров Любимого. Это актер эпизодических ролей у многих режиссеров наших советских. И мне посчастливилось 2 раза в своей жизни, я с ним встречался. Я был у него в гостях, я читал стихотворение на табуретке. Дед умилялся и хвалил? Нет, этого не было. Я очень тихо, очень негромко в присутствии гостей. Получалось стихи читать, но это надо было делать как-то, видимо, по-другому. Я помню, что дядя Гога, он меня отвел и сказал: ты знаешь,
ты все делаешь классно, как бы, вот ты молодец такой, да, но надо, чтобы тебя видели и слышали. Вы говорите, что ваш педагог помог вам открыть эту книгу профессиональную и научил читать. Научил. А что главное в этой книге, в актерской? Что главное понять в этой профессии? Мой педагог – это заслуженный артист России Александр Иванович Запорожец. И я, вы знаете, когда школу заканчивал, и, в принципе, у меня не было... Вообще, если честно, я хотел поступать в цирковое училище. Мне нравилась клоунада. Я думал, что я стану клоуном. Но вот как на тот момент... У вас глаза грустные. С вас бы получился хороший клоун. Вот, но на тот момент вот с интернетом были проблемы. Надо было где-то узнать, поинтересоваться, кому-то позвонить. 91 год, я закончил школу. В 92-м я закончил школу, извините. Все вот. Качается. Все, вот непонятно что, как бы, да, куда, чего. И мне кто-то посоветовал: Ром, ну, в театральный институт, на актера иди. Я пришел в институт, помню, там сидели студентки, которые заполняли документы. И я такой, мне казалось, я вообще о профессии все знаю. Потому что в школе на протяжении 8 лет я занимался в театральной студии. Сначала это были какие-то куклы ручные, потом марионетки, потом какие-то выступления в каких-то школах, пионерских лагерях, на каких-то на площадях. Вот какая-то такая белиберда непонятная. Вообще я так вот вспоминаю, думаю, господи, чем я занимался. Мне это все дико нравилось. Я почему-то вот в этом я чувствовал себя, что... Ну, пришел с ощущением готового артиста. Я пришел в институт, когда я поступал, сказал, я так вот документы даже держу в руке и говорю, какие тут у вас перспективы? И мне студентки, потому что как раз, если раньше артистов, студентов, выпускников, да, распределение было в театре, то вот в этот момент как раз все рухнуло. Куда хочешь, туда иди. Куда хочешь. Ищи сам себе. И мне студентки, я говорю, какие перспективы? Никаких. Записывайте. Вот как-то так я легко в эту историю вошел, и мне казалось, что я о профессии все знаю. И первый курс для меня это было, то есть я вообще, земля перевернулась. Оказывается, есть мастерство актера, речь, танец, пластика, фехтование. А мне казалось, я все это вообще могу. Ну, что тут, господи, взял шпагу, помахал. Я во дворе с ребятами там после фильма «Три мушкетера» все этим занимались. Штакетины трещали. Да, только, что там такое. И вот началось вхождение в эту профессию. И я помню, что, это могу честно признаться, до 3-го курса института были сложности. Были сложности. То есть вот то мое внутреннее понимание профессии, оно вообще разнилось полностью с тем, что мне приходилось как бы видеть, что есть коллектив, да, что ты как индивидуальность, это подожди пока, это на заднем плане, да, это где-то, это ты к этому, наверное, придешь. Есть партнеры, как партнировать. Текст, оказывается, что в тексте есть мысль, ее нужно подать. Текст мертвый. Станиславский орет «не верю». Режиссер, мастер курса говорит, это что за... Да, и вот эти 3 года, и в конце 3-го курса я могу сказать, что у меня была такая как бы дилемма была просто. Я честно признаюсь, я как-то пришел домой вечером к родителям, и мой отец говорит, что... Я говорю, пап, по-моему, все. Я там даже я плакать начал. Постучался не в те двери. Вот просто накипело. И вот, что-то прям, не понимаю. Не понимаю. И отец говорит, что, уходи, все, бросай. Что ты мучаешься? Я, как? Да как это? И что-то произошло. Леонид Броневой, наш замечательный актер, говорил такую вещь, что актер вообще – это не мужская профессия. Артисту нужно все время нравиться. Это афизиологично мужской природе. Согласны? Да, и вот с этим я могу точно согласиться. Потому что в моей жизни, в актерской истории моей, был момент, когда я играл роль. Мне эта роль очень нравилась. И мне казалось, что я играю как бог. Вот так вот, нескромно, пусть это звучит. Я был молодым артистом, тогда было позволительно, наверное, так думать. Мне казалось, и зрителю, и режиссер, который спектакль ставил, и они говорили, что хорошо играешь, классно, молодец, да. Но ты так, говорит, не красуйся. Я так гордился тем, что я играю эту роль. Я гордился тем, что она у меня... Я просто светился. И по сути, в какой-то момент я забыл, что вообще для чего. Для чего я на сцену выхожу. То есть, да, там есть какая-то мысль какая-то, что-то сказать зрителю. А тут так нарцисс такой. А я хожу по сцене, играю. И критик Алексей Семенович Лаевский из Екатеринбурга, он смотрел спектакль.
И он говорит: Ром, ты знаешь, вот правда, ну, молодец, хороший актер. Но у меня, говорит, иногда такое ощущение, ты выходишь такой на сцену, стоишь, и у меня ощущение, что ты ждешь, что сейчас вынесут такую огромную чугунную батарею, и ты вот сейчас подождите, сейчас ее вынесут, а ее все не несут, и ничего не происходит. Это было мне такое сделано замечание критическое. И холодный очень. душ? Холодный душ, да. Я понял, что ну, если на сцене ничего не происходит, мне нечего делать. И я там вообще ничего не делаю. Я просто хожу красивый такой вот, как бы, да. И я понял, что красоваться, получать удовольствие от самого себя, вот какой я, да, посмотрите, не работает. Что есть в этой профессии, в зависимой, вкусовой, в такой вот сложной, вечно неуверенной в себе, то, что ты всю жизнь ей посвящаешь, и тем не менее не уходишь? Вы знаете, вот Какая магия? это, вот все говорят, это наркотик, аплодисменты, зрители. Это невозможно объяснить. Слов таких, да, ну, чтобы просто сказать, вот я люблю это потому-то и потому-то. Нет, это на уровне какого-то ощущения, это на уровне какой-то, это становится частью тебя. Это входит, начиная с института, у кого-то с раннего возраста, там, с детского садика, институт, роли, работа, мучения вот эти, да. Но, вы знаете, мне нравится фраза, я в прошлом году смотрел интервью Римаса Туминуса на встрече со своими актерами, со студентами театральной студии, где он тоже там преподает. Режиссерские курсы открыты у него в театре, там дополнительная сцена сделана в театре Вахтангова. И он сказал одну очень интересную вещь. Это к разговору о том, что святая ли эта профессия или грешная. Он говорит, мы вообще, режиссеры и актеры, мы грешники. Мы делаем очень страшные вещи. Мы из мертвых поднимаем людей. Вот эти персонажи описаны, да, даже если их нет, они мертвы, их нет. Но прелесть нашей профессии, она и грешна, и страшна. То есть это так вот, он очень завуалированно сказал, что на уровне какой-то божественной силы мы можем оживить на какое-то время этих людей, мы можем вдохнуть в них жизнь. Актер и режиссер – вечная смычка и вечный конфликт. Всегда вот это вот есть что-то в этом. Вам трудно было принять на себя, ну, вот, так сказать, этот жезл режиссерский? Оркестром этим руководить? Да, мне было трудно. В режиссуру я попал совершенно случайно, будучи актером. На тот момент главным режиссером театра был Андрей Юрьевич Бажин. И он как-то сказал, я занимался клоунадой, у меня был такой свой маленький театрик в театре. С артистами мы делали какие-то там такие шуточные какие-то истории, там на 3-5 минут, такие скетчи клоунские в гриме, там под музыку, там со звуками. И он говорит, ты не хотел попробовать поставить спектакль? Вот в таком жанре, у тебя это хорошо получается. Тебе это нравится, это здорово, это нравится людям. Почему бы не сделать спектакль? Я говорю, как? Ну, такой вот настоящий драматический спектакль. Я потом, это через где-то месяца, наверное, полтора, сказал, господи, какой же я дурак, что я согласился, зачем я вообще в это полез? Вот. И на тот момент, как бы, мне казалось, да я, в принципе, про режиссерскую профессию все знаю. И я пришел, он меня представил артистом, моим однокурсником. Роман Колотухин будет ставить спектакль. Роман, пожалуйста. И артисты сидят. Что за пьеса? Кто автор? Я говорю, пьесы нет, автор я. Буду вот сочинять, буду рассказывать, будем придумывать вместе. И все, и началось. За неделю до премьеры я прибежал к директору, главному режиссеру, сказал, все, отменяйте. Я не могу, это нельзя. У меня ничего не получается, это провал. А дело в том, что спектакль этот был приурочен еще к юбилею театра военного. А тут какие-то клоуны по сцене ходят, текста нет, спектакль без слов. Только музыка, пластика, какая-то история дурацкая. Я говорю, вы с ума сошли, я застрелюсь, вас расстреляют. Нас театр угрохаем, все закроется. Да, но тот был начальник военно-политического управления, отдел культуры флота, военное управление, Сергей Анатольевич Рязанов, очень грамотный человек. Он такой говорит, Роман, что ты переживаешь? Мы сделаем так, мы спектакль назовем спектакль-эксперимент. Если вдруг не получится, мы всегда можем сказать, ну это же был эксперимент, то есть мудро так. Да. И артисты в какой-то момент не верили, да, и я вдруг в какой-то момент перестал в себя верить. И на одном из прогонов что-то там произошло. Что-то произошло в репетиции. И все пошло. Это были слова Андрея Юрьевича Бажина, он как главный режиссер. Он посмотрел спектакль, он собрал ребят, говорит, то, что я вижу со стороны, да, вы не видите себя со стороны. Поверьте, просто поверьте в себя.
он же в вас верит, он же это делает, у вас все получается. Да, это непривычно, да, так никто не делал. И когда состоялась премьера, тоже это было забавно, юбилей театра. Командующий Тихоокеанского флота, зам командующего, огромная верхушка политическая. Все От золотых звезд в глазах да, слепит просто. полный зал людей. И стоит, ну, извините меня, ржач просто. Потому что там клоуны, это такая смешная история очень, да. И как бы вот это все, вот оно сошлось такое, и все. И мне показалось, что я еще и сам в этом спектакле играл. В спектакле было занято 12 человек, и началось. И все началось. И началось, да. Роман, театр Тихоокеанского флота. Для 90% наших зрителей это что-то матрос-железняк на входе, флот, устав и без козырки. Это стереотип, Стереотип. На самом деле, что это за театр? Это обычный театр. Ну, как обычный. Я считаю, это необычный. Наш театр необычный. Как и любой другой театр для любого режиссера, наш театр необычный. В театре Тихоокеанского флота ставятся пьесы разных авторов. Кстати, у нас очень давно не было пьесы на военную Тематику. тему. Вот, Вам да, там на военную тематику. в руководстве флота еще не сказали, ай-яй-яй, Роман, Намекают, мягонько да. так Вот, говорят. мягенько, как бы Роман Вячеславович, неплохо было бы что-нибудь вот для военных. Особенно, ну, слава богу, я должен отдать должное командующему Тихоокеанского флота, который сейчас это Сергей Иосифович Авакянс, который придает большое значение театру. Обратил внимание, да, он, так сказать, мягко, незаметно, незатейливо курирует. Он помогает, и финансово помогает, да, и зачастую я иногда даю ему пьесы, которые я хочу поставить, он знакомится с ними. У него супруга очень любит театр, он сам театральный человек. В этом отношении, я считаю, мне Вам повезло, Мне абсолютно. повезло. Могло быть наоборот. Надо мной не висит вот это вот, а где вот это вот? За те 3 года, являясь главным режиссером, в театр, во-первых, вернулся зритель. В театр вернулся зритель. Спектакли, которые ставятся, театр имеет возможность не подавать заявки на фестиваль. Спектакли некоторые оказались настолько яркими, что фестивали приглашают со спектаклями, да, к ним. Люди увидели нас где-то, услышали, что есть такой спектакль, там посмотрели мнения, отзывы, да, и мы получили приглашение. Вот первый спектакль в качестве главного режиссера, это был спектакль «Ночь Гельвера» по пьесе польского драматурга. Это страшная вещь, это про события «Хрустальной ночи», 1938 год. Это уничтожение евреев, душевнобольных. Ты знаешь, что делается везде. Выгляни в окно, выгляни, там целый квартал, а может быть и в центре тоже. Этот спектакль на 2 человек, замечательная актриса, моя партнерша Александра Пряха. Эту роль я не доверил никому. Здесь я должен был проверить себя как режиссер, могу ли я такой материал. Это очень сложный материал. С Да. каким актером вы никогда не будете работать? С безразличным. Когда нос холодный. Когда нос холодный, когда хотите так, хотите так, хотите не так. Мне интересно работать с артистами даже, честно, которые будут со мной спорить, которые будут не соглашаться, отстаивая свою правоту, приводя какие-то доводы, защищая свое мнение. Я могу с ним поспорить, я попытаюсь его убедить. И если, то есть я не самодур, нет и все, мне не нравится, есть только мое мнение. Второе да, неправильно. то да, я, слава богу, как бы я достаточно в этом отношении, мне кажется, я адекватный. Но если мне артист ничего не предлагает, а только мне это не нравится. У меня был такой артист, с которым я работал. Протяни руки, пожалуйста, вот так вот встань на колени и протяни руки. Мне так неудобно. Я говорю, что неудобно? Ну вот так вот руки протягивать. У меня есть свои комплексы, я с ними борюсь. Я говорю, давай, со своими комплексами ты не будешь бороться за мой счет и за счет спектакля. Если тебе неудобно, это замечательно. Чем артисту на сцене неудобней, тем лучше и интересней роль, тем она многограннее. Один очень хороший критик театральный на фестивале международном сказал, режиссер должен ставить артистам невыполнимые задачи, тем самым поднимая свою планку. Невыполнимые задачи ставьте и себе, господа режиссеры. Тогда на ваши работы будет интересно смотреть, тогда они будут чего-то стоить. Вот
этому принципу я пытаюсь следовать, этого я добиваюсь от артистов. Мне не интересна обыденность, мне не интересно... Если зритель приходит в театр, я это часто говорю и артистам, и студентам, которые вот в этом году пришли ко мне в театр. Вы педагог. Мне кажется, да, это я набрался от мастера. Если зритель видит актера, видит спектакль и говорит, я тоже так могу, я могу так сыграть, я могу так спеть, я могу так станцевать, да я заплакать могу, да я все это могу, все. Зритель должен прийти, увидеть зрелище. Я такого не могу, я такого нигде больше не увижу. Вот, может быть, вот отвечая на ваш вопрос, что интересного в профессии актерской, вот, наверное, то, что я как человек не могу. Очень но как актер, точно, очень точно сказали. вот только актер, наверное, это может сделать. Вы можете заплакать в жизни от каких-то вещей? Да, я честно признаюсь, я думал, в последнее время, мне кажется, что я раньше говорил, что я очень эмоциональный, сейчас я говорю, я стал сентиментальным с возрастом. Нет, есть вещи, которые меня трогают. От чего можете заплакать? Я могу заплакать на спектакле. Если во время спектакля другого режиссера, актерской игры, я перестаю быть актером и режиссером. Мне очень сложно смотреть чужие работы. Я воспринимаю это на профессиональном уровне. Я начинаю скучать, ловить мух каких-то там, да. Ага, я знаю, как это сделано, технология, школа, как бы это я все знаю. Если вдруг в какой-то момент я забываю про то, что я знаю, да, а просто... И вдруг вот я заплакал на генеральном прогоне спектакля «Баба Шанель», когда увидел работу актрисы. Это... Самое сексуальное место у женщины какое, на ваш взгляд? Женщина вообще сама по себе, мне кажется, это такое сексуальное вот место, да? Это какая-то такая вот сущность природная. Вот то, что природа сотворила, мне кажется, мужчина – это… Очень просто. Господь отдохнул, это все очень просто. 2 руки, 2 ноги, голова. Женщина – это что-то большее. Женщина – это огромная вселенная. То есть для вас вся женщина сексуальная? Да. Ремарк или Шукшин? Шукшин. Почему? Наверное, потому что больше вот про мне понятно. Потому что я Колотухин. Ну, да, я Колотухин. Потому он и Шукшин. И последний вопрос, я его всегда люблю задавать и заканчивать им разговор. А что вам хочется, Роман, от этой самой единственной жизни? Это интересный вопрос. Мне кажется, то, что я сейчас делаю, я получаю удовольствие от жизни. Мне кажется, я живу интересно. Мне не скучно. Я занимаюсь любимым делом. Это дело приносит мне, не знаю, как правильно сказать, удовлетворение какое-то, да. Я спокоен. Вот в этом отношении у меня есть знакомые, друзья в моем возрасте. Вот этот, я даже не знаю, что такое там кризис среднего возраста. Я в своем возрасте чего-то не достиг, а я мог бы. Я, наверное, думаю, что я тоже мог бы, наверное, чего-то много. Но то, что у меня есть сейчас, я за это держусь. Это меня делает каким-то цельным человеком. И я бы так и хотел продолжать, чтобы лет через 30, да, у меня 2 сына, дочь, и я бы сказал, ребят, вот, мне кажется, я неплохо прожил жизнь. А все не зря было. Да, мне кажется, вот я бы хотел так, чтобы я никогда не жалею о том, что сделано. Я двигаюсь вперед. Если я совершаю ошибки, я понимаю, что я живу, я продолжаю жить, я двигаюсь куда-то, я не стою на месте. Вот. И вот, наверное, вот я чего бы от жизни хотел, чтобы она продолжала быть со мной в гармонии. Спасибо, Роман. Вы были по-настоящему искренни, и поэтому не зря мы вот этот час с вами и проговорили об этой единственной и самой интересной, что может быть на свете, человеческой жизни. Спасибо. Спасибо большое. Сегодня у нашего теплого камина мы говорили с человеком цельным и который никогда ни о чем не жалеет. С режиссером Романом Колотухиным. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.